Кажется, это была не лучшая идея. Я не шучу, Деннис. С тех пор, как у нас завелся этот кот, моя жизнь встала с ног на голову. Лорн, Харли, что вы делаете? Мы снимаем фильм ужасов! Кровавая резня в кошмарном пригороде! Это будет новое слово в фильмах-ужастиках. Да, это будет супер страшно! Мы пошлем его могильному ужасу, а он покажет его в своем телешоу. Ты что-то сказал? Не слышу! Кто это? Могильный ужас. Могильный ужас, хозяин замка с привидениями самого страшного шоу. Его показывают каждую полночь, или это поздновато для вас, малышей? Если не боитесь, смотрите его сегодня 9-й канал в полночь. Мы вообще ничего не боимся. Да! Кроме пауков, темноты, леди Мансон, яблок в сахаре, оборотней, двухэтажных автобусов и трубкозубов. Кажется, я больше не выдержу, Коп. Если мы сегодня не посмотрим шоу, Лорн и Харли решат, что мы трусы. Дорогие телезрители, смотрите сегодня наше кладбищенское шоу «9-й канал». Это всего лишь реклама. Она права. Мы сможем, Деннис. Проголосуйте